Всем привет! Меня зовут Надебская Мария Дмитриевна. Я педагог во Дворце творчества детей и молодежи на Миусах. Преподаю кружки технического направления. В прошлый раз мы с вами начали обустройство дома из конструктора Лего. И уже построили подставку-чехол для телефона. А сегодня я объявляю новое задание. Нужно придумать систему хранения для карандашей и ручек. Вот, к примеру, вот такая система хранения в виде собаки. У нее есть сверху отверстие на спине, в которое мы можем вставить карандаши и ручки. Собака может находиться как стоя, так и сидя, потому что у нее сгибаются ноги. И даже когда она сидит, в нее можно положить карандаши и ручки. Вот так. Голову тоже можно вот так вот наклонить. Я предлагаю вам тоже пофантазировать и придумать свою конструкцию для хранения карандашей и ручек. Это задание очень полезное и интересное, потому что эту конструкцию можно будет потом использовать по назначению. Поставить ее на рабочий стол, положить в нее все свои карандаши и ручки. И самое важное, чтобы ваша система хранения была надежной и практичной. И я напоминаю, что самые лучшие работы мы потом наградим призами. Я жду ваших интересных и оригинальных решений. Всем творческого настроения. Пока!